У провезли икону Миколая Цудотворца с частицей его Подробности у наступном материале выпуска. Судотворная икона святителя Миколая архиепископа Мирликийских пробыла в областный центр с далекой Удмурты. Заступництво образа святого верники просят у многих житевых ситуациях. Просят об вылечении душевных и телесных вороб, семейным добробытии удалым шлюбе, а так само об допомозе у справах. Для нас, для христиан, подвиг святых – это пример и доказательство того, что Евангелие живо и действенно. У Бога нет мертвых, в Нем все живы. Святые пребывают с нами в молитве, в совместном богослужении с ними. И вот мощи святых, которые с нами остаются, являются доказательством верности Богу, Брест – один областный центр Беларуси, и кем будет шасово находится образ Миколая Цудотворца. Для верника у Брестчины приезд реликвии – соправды значная и дохочаканная подея. Для меня это очень большое событие. Я являюсь прихожанкой этого храма. И я очень рада, что такая икона, из России прибыла к нам в город, в наш храм. Это на самом деле очень великий угодник Божий Николай Чудотворец. Я думаю, что его знают практически во всех уголках нашего мира. Если будут люди обращаться к нему с верой, он обязательно поможет. Хочу поздравить всех прихожан с таким большим праздником. Брещан всех, что прибыла к нам Чудотворная икона. Жихары областного центра могут поклониться судотворной иконе с 8 годин до 9 вечера у свята Христа Рождественской церкви, которая находится в микрорайоне Вулька. На проводится штуденно. Образ пробудил Бресте до 4 листопада. Затем вернется назад у Удмуртскую епархию. Катерина Страха, Игорь Хвяченя, областные новины, Брест.